Старая добрая рубрика «Советы от дизайнера интерьера» возвращается. Если вы вдруг захотели поесть гречку с котлетками и поняли, что ваш мазик заканчивается, вы его, наверное, вот так вот выдавливаете ручками. Есть способ гораздо лучше, чтобы выдавить все остатки, вам хватило на вашу порцию. Вы берете вот так вдоль столешницы, нажимаете и как бы прокатываете его, получается, вот так, чтобы по максимуму все там. Все прошло, и в итоге тут пусто, а тут густо. И пользуйтесь.